Такое есть, как кармическое зеркало, многие об этом даже не подозревают, потому что какие-то страхи могут быть кармы, или просто не до конца осознают это. И вот как выходит, ты выходишь, за... у тебя папа был холодный, ты думаешь, у меня будет совсем другой, я ищу другого, а выхожу замуж за такого же, как папа. Или, например, по-другому. Папа у тебя был очень строгий. И ты хочешь выбрать другого мужа, а выходишь замуж за такого, который ограничивает тебя в твоей свободе. Точно так же, если папа тебя критиковал: Я войду замуж, совсем за другого, он будет меня любить. Она влюбляется, выходит замуж, надеется на другое, а в результате он постоянно понижает. Муж уже постоянно понижает самооценку. Вот такой интересный момент. И, знаете, бывает очень редко, где-то вот я читала такую статистику, что всего лишь там 8-10% у кого был очень хороший папа, и они выходят замуж за именно такую же проекцию отца. Но мы, я думаю, что те, у кого все хорошо, они вряд ли будут нас слушать, потому что обычно у людей сложности. И это же самое основное, с чем мы живем. Мы живем в семье, да, с мужем, кто уже развелся. Кстати, то, что мы сейчас говорим, девочки, которые первый раз выходят замуж, они нам не поверят, сто процентов. Но кто уже развелся и собирается второй раз, я думаю, они нас услышат. Лорик, что ты хочешь сказать? Та вітаю дійсно це так, тому що, наприклад, перший приклад, який ти навела, це прям чітко про мене. Чітко про мене. У мене дійсно був холодний батько. Да? Він був холодний не тільки по відношенню до мене, а взагалі в сім'ї, до мами моєї. І я коли дивилась на них і росла, я думала собі, що я не точно такого не виберу. Точно, в мене буде абсолютно протилежний. Але він якби мій чоловік, да? я заміжня в майже 30 років, і мій чоловік не такий трохи в поведінкових реакціях, як мій батько, але він теж по відношенню до мене був холодний. Холодний, що це означає? Наприклад, я не відчувала довгий час емоційної підтримки, тому що він мене не розумів, що я з нього хочу, чому я там за щось переживаю чи не переживаю, що я хочу від нього взагалі, якої реакції. І оце віддалення, да, то, ну, аналогія з батьком, холодно було, да, з чоловіком було так само. Так само, і якби наприклад зараз мене спитати, а ти вийшла би заміж? Ну так за такого самого да мужчину, от на повтор можна вернутися назад і вийти заміж? Я б, мабуть, не вийшла. <ріст> Чесно говорю, тому що на той момент я не мала тих знань, я не мала знань саме перше про себе, чому я вибрала такого чоловіка, куди я дивилася, як я реагувала взагалі на світ і в тому числі на чоловіків. І виходить, що це дійсно ми не знаємо, але ми чітко йдемо по програмі наших батьків, нашої взаємодії, нас як дітей з батьком. Да? І ми ж дивимося, ще як папа з мамою спілкуються, як вони взаємодіють. І ми це злизуємо, щитуємо, значить це наша ну, як це, вбудована програма. І все. І ти навіть не розумієш, чого так. Так, це дуже така ем, тема цікава, і вона дуже важлива для багатьох жінок, бо всі хочуть жити щасливо, щоб була любов, щоб було взаєморозуміння а Його немає. І це добрий приклад звернутися як до психолога, так і до кармолога, бо е, вони зможуть вам можна зі своїми подружками побалакати, 100% можна, але з кожної подружки є свої примамбаси в голові. Да, своє бачення. И они будут вам рассказывать, так как они разумеют, а у них тоже проблемы. И если вы будете их слушать, то, простите, где вы окажетесь на месте своей подружки? И вряд ли это будет вообще применимо. Поэтому лучше всего обратиться к профессионалам, кто хорошо понимает эти проблемы, который вообще спокойно относится к вам, он не ваша подружка, которая хочет вам чего-то навязать. Настоящий профессионал, как психолог, так и кармолог, они посмотрят вашу ситуацию. Кармолог еще хорошо тем, что он увидит э, ваше предназначение по жизни, ваш кармический хвост, который вы притянули в эту жизнь. Очень много моментов и сможет вам подсказать, как вам дальше быть, как пройти, э, как улучшить свою жизнь, как прийти к лучшему своему счастью. Это важный момент. Ладно, Добавлю комент: я би краще радила спочатку до кармолога, а потім до психолога. Чому? Тому що, якщо просто ходити до психолога, можна потратити дуже багато часу на те, щоб роз, роз, розібратися в цих в цьому мережеві хитросплетінь сплетінь, да нашої реакцій, думок, стані, все таке. А кармолог він же ж дивиться в матрицю. Долі саме конкретної людини, і там можна побачити і е, ці родові програми, і взаємини з батьками, як з татом, так і з мамою, і да, так, як ти говориш правильно, і минулі життя ну повністю все, і призначення, і здоров'я, як ми, от ми, ми в школі навчаємося у Марини Хмиловської, і я просто в шоці наскільки глибоко все подається. Дійсно, кармолог може показати напрямок. Такі точки да, взаємодії, що людина може взагалі не думати про це і навіть не пов'язувати. Але, узнавши причину і узнавши, що далі робити, вже тоді можна йти до психолога і вже далі пропрацьовувати, виправляти. Хоча і кармологи теж дають прекрасні методи для. Пропрацювань для вирішення проблем, і це дуже круто. Але я би починала все таки з кармолога, бо він дає точку швидше оцю виходу, точку виходу. А психолог уже ся це як супровід, наче то психолог супроводжує людину по дорозі до, до одужання психологічних проблем, наприклад. Да, сто процентов. И в этом плане хорошо, что и Лариса, и я, мы и психологи, и кармологи. Поэтому обращаю ваше внимание, у кого есть запросы на эту тему, обращайтесь. Хочу еще некоторый момент такой высветить, что даже не так, Пример вчера был очень интересный про женщину, которую консультировала Марина прямо у нас на лекции, на уроке, показывала, как это делается. У женщины выпадали волосы из головы. Это вообще очень интересно. И нашли таки причину, в чем дело. То есть, смотрите, по чакрам. Многие люди разбираются в чакрах. Для меня это не новая система. Я хорошо в этом разбираюсь. Какая чакра за что отвечает но так как оно раскрывается в кармологии, то есть можно вспомнить там какой-то случай, но конкретно почему это произошло, человеку очень трудно самому догадаться. И вот наводящие вопросы в ту область помогают человеку вспомнить. Вспомните моменты. Психологи тоже умеют вас подвести к той ситуации, когда вы вспоминаете что-то. Но они будут экспериментально долго искать. А тут конкретно, прямо вот в точку идет запрос, и человек быстрее вспоминает ту ситуацию, и уже потом даются методы, как из этого выходить. Метода в кармическом менеджменте есть несколько. Один очень интересный, надо с ним работать. Вы все понимали, что просто там я вот уже поняла и все, и все решилось. Нет. У вас в голове протоптана такая дорожка, по которой вот Лариса очень хорошо сказала, «злызуемый сценарий батьки, как они поводятся один вот инзодные. и у нас это настолько проработанная такая дорога по которой мы идем а выработать новое поведение это не так сразу да и не за одну консультацию вы будете ходить к психологу и, и не, не, это плохо что вы нет это не плохо что вы будете много раз ходить вы потихонечку шаг за шагом будете сдвигаться к улучшению своих отношений не бывает так, что ага, я вот тут услышала, все, и я уже другая. Нет, так быстро не бывает. Это, знаете, как привычка. Это же привычка. Это привычка действовать по-другому. А мышление мгновенно тоже не меняется. Все это постепенно. И еще такой чуть-чуть метод скажу, другой есть у Марины: это настройки. Настройки это э, так. Это как бы медитация, но это не совсем медитация. Просто медитация, это вы можете на расслабление, там, на успокоение и так далее. А в настройках это настрой на день их читают каждый человек столько раз, сколько ему лет. И ты настраиваешься на день, но там еще и рекомендация, в каких ситуациях, как себя чувствовать, как себя вести. Там же и молитва, обращение, и восстановление своих сил. Мощнейшая штука. Лариса, как ты относишься к настройкам? Да, действительно, мы в школе, вот мы же да, и нам Бонусами ці налаштування досталися, і особисто я вже почала. Я собі я призначила собі поки що три, але я ще ще три в запасі. <сум> я закінчу з цими, ці три прислухаю. Потім буду продовжувати. Вони дуже цікаві і дійсно, вони я би сказала так, наприклад, я виділила в себе от три основні проблеми, які я хочу зараз пропрацювати. І я їх почала слухати кожний кожний день. І ти дійсно я не впадаю ні в якесь там полусонне состояння. У мене немає там ніяких таких якихось там е, станів непонятних. Я собі сідаю, слухаю, я можу не закривати очі. І дійсно, коли ти вдумуєшся і зосереджуєшся на словах, які ти чуєш, і ти їх пропускаєш через себе, ти починаєш думати по-іншому. Я не можу сказати, що я довго, я не довго. Я, див, я дивлюся вірніше слухаю налаштування, мабуть. Ну, я не буду обманювати, мабуть, 4 чи 5 днів. 4 чи 5 днів, Мені здається, що я вже відчуваю якісь зміни. Чому? Тому що от в мене буквально вчора була ситуація, я зловила себе на думці, на тому, що я не так прореагувала, як завжди. Не так. Тобто, Наприклад, якщо я раніше думала, що А, що це таке? Там, тут, тут, тут зараз я. Ну, ну, так буває. Я така... Потім, уже, да? Потім я вже проаналізувала, що о, я не так подумала, як раніше. А що про що це говорить? Про те, що ми, як ти кажеш, натоптуємо нові доріжки. Нові доріжки. І якщо мені 50 років, то я буду слухати ці налаштування 50 днів. От. І це класно. Чому? Тому що якраз за цей час да, люба звичка в нас формується скільки? Мінімум три тижні. А для того, щоб воно стало такою надійною цією стежечкою, то я маю продовжувати реально стільки, скільки мені років, стільки я маю це практикувати. Коли ми качаємо м'язи, то ми ж теж не три дні їх качаємо. Ми їм качаємо довгенько, для того щоб був такий видимий результат. О, і, ось, да, і я дуже задоволена, і більше скажу, мені дуже подобається, тому що мені було важко сидіти в медитаціях, наприклад, коли я починала раніше. Бо я засинала. В медитаціях я постійно засинала. І Навіть я вже так намагалася і стоя пробувати, і все одно мені хотіли спати. Ну таке. А от ці налаштування мені не спиться, і це добре. Супер. Я хочу додати тим, хто розвивається в соцсетях. и не может свободно выходить в прямые эфиры, разговаривать с людьми. У них есть какие-то затыки такие, вот, которые вот что-то внутри мешают. Есть две супер, две супер замечательных налаштувания, настройки на день. Одна на свое место в родовой системе, 100% работает. Я не очень ждала, когда у нас будет доступ к этим настройкам, и я как бы это уже немножко проработала, но все равно я сейчас каждый день слушаю настройку на uh, то, чтобы в родовой системе быть на своем месте. Вы даже себе не представляете, как легко после этого выходить в прямой эфир, беседовать с любыми людьми, консультировать других и не впадать ни в какие вот um, негативные отклонения какие-то... Вообще этого нету. И еще одна, потому что тема у нас замужем за папу, есть еще настройка на третью энергию, на энергию императрицы и хозяйки. Она потрясающе работает. Вы становитесь именно более женственной. У кого проблемы с женственностью, у нас очень многие женщины тянут на себе абсолютно все. Вот просто на себе все тянут. А мужчины... Не хочу, не хочу говорить. Они просто пользуются этим, а вот тянет, пусть себе и тянет. Да? Получается, а еще бывает такой же момент, когда он там что-то проявит инициативу, а тебе видно, что это будет плохой результат, и ты его пресекаешь, останавливаешь. Я лучше знаю, то есть начинаешь его контролировать, командовать. Все, ты ушла с женской позиции, и вот как на нее вернуться? Вот есть у нас такая настройка, это потрясающая штука. Я думала, что мне этого не надо, честно скажу. Вот. И я начала ее медитировать. Я обратила внимание, что даже я живу в семье у дочки с ее мужем, с её детьми, потому что сейчас я не могу жить в Украине, я живу здесь в Польше. И я обратила внимание, что на от взаимоотношения не только между дочкой и ее мужем я никогда не вмешивалась хочу сказать сразу вообще никогда не вмешиваюсь абсолютно вот это и дело просто я тут как бы временно живу и поэтому я не вмешиваюсь вот это каждая женщина постарше должна понимать не вмешиваться в судьбу своих детей вот но между отношения между ними, а также вот или дочки, или зятя с их детьми, с моими внуками, я стала совершенно по-другому реагировать. Это вообще просто феноменально. То есть я как бы прорабатываю энергию императрицы и хозяйки, а на самом деле я более то, что позитивно, более благостно, более примирительно, с мягкостью, с какой-то с любовью воспринимая любые их вот там между собойчики. И они начинают себя вести по-другому. Вы понимаете, они более мягко друг друга. У нас вообще вот, замечательная семья, взять зять у меня очень хорошие, у них очень хорошие отношения. Но все равно какие-то вот мелкие моменты бывают. Да? Дети не любят дисциплину, не хотят там, вовремя в школу вставать, там какие-то уроки какой-то делать. Вот. Но вот я смотрю между собой даже, они по-другому друг друга подталкивают к тому, что... Вот, ну, Воскресенье детей, вы знаете, это тяжело, научить их дисциплине, а когда учиться не хочется в школу, уже не хочу вставать, я устал, мне надо от, отдых, что там, каникулы. Вот. А вот мягкое, более мягкое отношение, это вообще феноменально. Поэтому... Э, говорю вам всем, и думаю, Лариса меня поддержит, э, обращайтесь к Ларисе, ко мне, и мы поможем вам подобрать ту настройку, которая вам нужна, благодаря которой вам станет легче жить, интереснее, вы сможете прийти к своему наивысшему счастью, избавитесь от страданий. Лариса. Так, да, слухай, ти так гарно розказала про третю енергію. Видно, додавш я її, бо я її не слухала поки що. А це ж ну, ми жінки, ми маємо бути жіночними, маємо бути хазяйками, імператрицями. Але дійсно я так і як і більшість жінок дуже багато використовую чоловічої саме енергії, а я хочу навпаки. Тож дякую. Я послухала, додавлю собі третю енергію, буду слухати налаштування. І дійсно, це потужний механізм. І дійсно, всім, хто ще не замужній, ми дуже сильно рекомендуємо і я і Люда, будь ласка, звертайтеся до нас. Ми підберемо вам і проконсультуємо, розкажемо, які партнери вам підходять для щасливого подружнього життя. І налаштування вам підберемо, І взагалі ви будете розуміти. куда бежать, куда рухаться, в какую сторону идти. И тут очень важно, просто очень важно понимать, что перед замужеством надо обо всем договориться на берегу. Это называется договоритесь на берегу, потому что когда сядете в одну лодку и будете плыть в разных направлениях, у вас ничего хорошего не получится. Все равно вы потом будете в конфликтах и, может быть, и сможете э, сохранить семью, если вовремя обратитесь к нам, или к другим кармологам, психологам. Это очень важный момент. Вот. А лучше всего сразу договориться. Вот выходит замуж девушка, она даже не понимает обо всех моментах, о которых надо договориться. Вот поэтому обращайтесь. Рекомендую Ларису. Она замечательный психолог, кармолог, таролог. Вот, и она сможет вам очень много моментов подсказать. Точно так же и ко мне. Обращайтесь, потому что Ваша жизнь ⁇ это ваш... Она в ваших руках. И только от вас зависит, придете вы к лучшему результату или к худшему. Так. Да. Закончи, пожалуйста, на позитивной ноте, потому что я как-то так съехала в минус. <реш> е, ні, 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 навпаки, навпаки, це дуже позитивна нота, я вважаю, тому що е, це дуже цінна порада. Цінна порада дійсно на, е, на етапі формування, тільки навіть якихось таких е, серйозних кроків да, створення сім'ї маю на увазі або створення вже такої пари потужної. Треба дійсно консультуватися для того, щоб розібратися, а що зі мною відбувається, а що я хочу, бо ж у нас дуже багато народу не знає, що вони хочуть насправді, да, тому що е, батьки, школа, соціум, нав'язують якісь там свої стереотипи, і люди дуже часто не роз... не тільки жінки, а й чоловіки теж вони не розуміють, що вони хочуть. І да, дійсно треба звертатися і до кармологів до нас, от до людочки до мене, і до психологів. Опять же, до нас і до людочки до мене для того, щоб дійсно якби розфарбувати своє життя в яскраві фарби, Створити собі гарну, прекрасну пару і рухатися махати веслами в одному напрямку, і якби весело і задорно. Да. Добре. Так як в нас ці розбори невеличкі, а якщо у вас більш за Запрос, запит. Якщо більш такий важливий запит, то звертайтеся. А на цьому ми сьогодні закінчуємо і бажаємо всім вам гарного настрою, щоб у вас все складалося так, як ви бажаєте. Дякую, гарного, гарного дня вам.